Как всегда, у нас утро начинается с проверки кроликов, на месте или нет. Да, Алёш? Кроликов идешь смотреть? Все нормально. Просто скользко. Только пальцы не суй. Иди там вон дальнюю, маленькие кролики, подальше иди. Другой, вот они. Посчитай, сколько их там. Сколько? 3? Молодец. Все, проверил? 4 их, да? 3 маленьких и 2 больших. Да. Рыжуля наша. Это у него ошейничек от блох, да? Рыжуля. Гладь, гладь, можно. Не бойся. Какой мягенький, да? Алёш, иди. Иди, Рыжух. Мой ждун. Ты готов идти на море? Да. Да. Скажи всем привет. Привет. Классно? Покажи, что у тебя на пальчике, что? Вава? Кто сделал ваву тебе? Не муха, а оса, да? Китюня моя. Смотри, что мама принесла. Будешь мороженка? Смотри, зайчика мама купила тебе. Вот, бери маленькая, которая. Да, и вот, на вот такое. Браслетик твой любимый. Идем к бабушке. Давайте домой, быстрее домой. Пошлите домой. Это довольный ребенок, больше браслетику, чем... Я молоко, кстати, купила. Да? Сюда. Кашу сейчас ссорите ему или что? На утро что вы хотели? На утро. Все. Покажи папе, что мама тебе купила. Покажи. Браслетик покажи. Ой, какой классный. Вкусный? Да. Класс. Пойдем. Идем домой. Будем. Буква А там написано, да? Сердечком. Ну, мама ж тебя любит, поэтому купила сердечком. Угу. Так, стой, вот тут стой. Отвернись и стой. Море волнуется раз. Море не видно вообще.